Приветствую, коллектив. В избушку опять направляюсь. Как-то пусто тут стало без дракона. Как будто чего-то не хватает. Привык уже, что он всю зиму тут стоит. Здравствуй, изба. Минус 15 на улице. Сегодня ночевой собрался, так что, скорее всего, сегодня заночуем. Так, печь в избе затопил. Буксировщик запустил, греется. Сегодня поедем добывать металл. Вывозить. Так, лопата будет нужна. Где большая лопата, что-то я не вижу. Где-то я, в общем, большую лопату еще потерял. Думал, что она здесь, ну, в смысле, совковую. Ну, в смысле, обычную, которую металлолом копаю. Нету здесь. Где я ее оставил? Чуть не могу найти. Может, вообще потерял где-нибудь, оставил где-нибудь в лесу. Так, друзья, собрал я весь инструмент, сложил в буксировщик. Взял с собой одни волокуши, хватит мне. Металлоискатель взял. В общем, сегодня придется потрудиться, чтобы что-то достать оттуда. Ну ладно, у меня 2 дня в запасе, как бы. Ну сегодня день можно не считать так. Что я уж после обеда приехал. Да. Завтра целый день. Все, поехали. Куда-то надо забраться. Ничего не потерял вроде? Нет. Надо еще где-то, может, по пути дровишек найти, заготовить, потому как одну железяку там, скорее всего, придется отогревать. Кстати, вот палка сухая. Ладно, посмотрим, может, ближе там есть. Да что-то неудобно одной рукой рулить. Так, у меня там, друзья, есть, как сказать, находка в виде катка от трактора с балансиром, с рычагом.
И дело в том, что летом я тогда, когда нашел, не мог толком вытащить ее из земли наверх. Поэтому, скорее всего, она вмерзла. И поэтому надо ее отогревать будет. Ну, я так думаю. Посмотрим, попробуем домкратом. Если не получится, будем отогревать. То есть как раз тут возле путика он есть кувшина. Сейчас попилим ее на дрова и возьмем с собой. Сухая как пух. Я думаю, этого мне должно хватить. Ну, думаю, этого достаточно будет. Ну вот, друзья, я и доехал. Сейчас сразу, насколько это возможно, раскопаю. Вот она здесь у нас торчит.
я, если честно, не уверен. Пока только домкрат в землю уходит, толку никакого. Придется отогревать, скорее всего. Так, друзья, я раскопал тут все. Дровишек он заготовил. Теперь разводим костер тут. Надеюсь, у меня это легко получится. Все тут в округе буду обкладывать дровами вот это все место. Запалим большой пионерский костер. Надеюсь, все это хозяйство у меня отойдет. Так. Было. Блин, ведь знал, что буду костер палить, надо было топливо с собой взять. У меня там старое топливо есть дома. Так, ну вроде бы оно разгорается, друзья. Так что сейчас займусь этими еще дровами, еще эти тут напилю, наколю. Спрашивали под последним роликом, что за пила, куда делся штиль. Так вот, друзья, штиль в сервисе на ремонте. Но там больше не ремонт, я так отдал его обслужить, все почистить, помыть самому. Заниматься неохота, да и лень, честно говоря. Так что лучше специалистам отдать, да пускай делают. Эту взял вот на такие случаи в лес гонять. Китайская пила. Пила китайского производства Хётер. Вроде бы как отзывы неплохие, я посмотрел. Взял самую мощную с коротенькой шиной на 45 звеньев. Вернее, на 53 звена, 14 дюймов. Сколько? 40 сантиметров вроде, да? Или 45. 14 дюймов. В общем, попилил. Мне нравится. Попользовался. Работает, заводится. Отлично.
Так, ну вот, друзья, костер вроде нормально горит. Ну, она туда так тихонько разгорится, уложил-то. Можно бы, конечно, еще дров наложить побольше, чтобы наверняка. Сейчас съезжу, развернусь. Так. Тут есть, конечно, дрова, вон. Пни вот эти сухие, вроде как сухие. По сугробам опять таскать их. Ну и не знаю, насколько оно отогреется, отойдет тут это все хозяйство. Насколько это поможет. Как бы практика-то уже есть такая, отогревать. И она говорит, что не все хорошо отогревается, то, что в земле. Жар-то наверх идет, а не вниз, как бы. Там внизу-то не такая температура, чтобы хорошо так все оттаяло. Но потом костер попрогорит, так оно будет оттаивать, ничего. Ну или надо очень большой костер раскладывать. Поехал развернуться, заодно забрать парочку железок. Вот тут у дерева стоят. Нашел уже. Здесь что-то такое. Какие-то защитки, что ли. В общем, немножко тут металла-то совсем. Вот это хорошая железка. Металл. Тройка, наверное. Это потоньше. В общем, заберу. Все вперед. Что-то еще есть тут? Траки или что-то? Да, тут еще траки есть. Точно. Тут же еще парочка траков было. Тоже надо достать. Так, ну вот, обложил еще немножко тут дровишками. Все, оставляю это хозяйство, пускай горит. Ну и завтра утром уже буду пытаться доставать отсюда. Я сомневаюсь, конечно, что оно до утра прогорит. Но и за ночь тоже земля снова замерзнуть, думаю, что не должна. Сколько отойдет, а замерзнуть-то она не замерзнет. Она же как обычно под костром оттаивает, вода-то испаряется. Так, друзья, заехал за следующей партией. Здесь у меня стрелка, вернее, часть стрелки. Рельс. Какая-то мелочевка тут была. Вон на дереве мелочь висит. Где-то есть небольшая кучка траков. Штук 5-6 там их. Надо поискать, где они. В общем, сейчас этим делом я хозяйством и займусь. Пока есть время. Где-то здесь неподалеку, здесь еще одна рельсина есть. Она целая была, 8-метровая. Так что металла наберем немножко еще.
В общем, остряк от стрелки. Само место, куда этот отстряк пристыковывается, так сказать, пододвигается. Так. Теперь надо взять металлоискатель, еще в этом месте посмотреть. Где-то траки еще были. Да и много было траков-то. Куда я их дел, я уж и не помню. То ли здесь клал, то ли где-то там. Дальше может быть в другом месте. Ну здесь килограмм 150-то смело будет, если даже не побольше. Ну да, друзья, траки тут же, вот они, под рельсой лежали. Правда, они когда-то на рельсе не лежали, видимо, упали где-то. Сейчас отколочу их. Все, значит, все тут нашел. А вот и следующую, друзья, тоже долго искать не пришлось. Вот она. Она в основном-то тут практически сверху лежит. Так что, думаю, я ее легко достану. Да, я ее все эти наверх поднимал. Там еще какой-то сигнал. Искал эту рельсину, а вот там какой-то сигнальчик нашел. Довольно-таки интересный. Надо будет тоже покопаться, посмотреть, что там. Сразу распилю ее. Тут потом только приехал, забрал. На второй рейс тут будет. Так, остыл уже бензорез. Сейчас, друзья, снегу много, и снег много сил забирает. Поэтому я пропиливаю до конца. Сейчас не мучаюсь, тут не хожу тут с кувалдами, куском рельса, не ломаю их. Это лишняя трата сил в данный момент. Когда снегу мало, там одет легко, не не так тяжело лишний раз где-то рельсу сломать или еще что-то. Экономишь круги. А сейчас лучше на кругах не экономить, экономить на здоровье на своем. И так это все тяжело достается, поэтому лучше перепилил, да и все сразу. Нет, друзья, не длинная она была. Не знаю, что тут у меня? Раз, два, три, четыре больших куска, там маленький. В общем, метров 5 такая. Не целая. Так что я, наверное, даже сейчас из саней немножко отгружу, так как что-то много там нагружен. Все равно второй раз ехать. И со вторым рейсом уже остатки заберу. Да, у меня тут почти прогорело все. Ну ладно, сейчас
скидаю и все в кучку тут остатки. Пускай догорают. Я вон еще дровишек привез немножко. Дровишек подкинул. Так-то по сути можно пробовать поднимать уже, наверное, вести домкрат, да, пытаться. Возможно, сегодня и попробую. Правда, фонарика нет с собой. Так вот, от букса фонарик. Фонарик в избушке оставил. Я думаю, что должно отогреться уже. Отойти тут все. Все, друзья, последний металл здесь загрузил. Похоже, что у меня гости. Там машина стоит легковая, да и вон на путике следов что-то очень много. Интересно, кто бы это мог бы быть.